Вітаю всіх, хто вирішив провести з нами цей час. Бажаю вам гарного початку тижня та енергії на всі ваші важливі справи. Ми, як завжди, починаємо з актуального. І сьогодні в студії в нас незвичайна людина, яка може пролити світло на деякі події, які можуть бути в Одесі. Е, є побоювання, що свята травневі вони можуть не минути спокійно для Одеситів. Е, і ми сьогодні. Усідуємо з Семеном Семенченко. Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони та народний депутат України. Я вас рада вітати в нашій студії. Скажіть, як ви вважаєте, що травневі свята в Одесі можуть пройти неспокійно? Чим ви пояснюєте цю угрозу? Ну, Существує постійна опасність терористичних атак. крім того, ЛНР и ДНР, так называемые, это псевдогосударственное образование, которое уже создает у себя так называемые Министерство безопасности, внутренние войска. Было много заявлений, что именно майские праздники будут использованы как повод и начало дестабилизации ситуации. То есть одной задачей является раскол Украины, является Доведение Украины до того состояния, которое было при Януковиче то есть состояние сателлита России и состояние, когда государство по сути не существует, существует квазигосударство, где правящая верхушка ну, скажем так, погрязла в тотальной коррупции. То, что происходит сейчас, тоже, честно говоря, очень напоминает эту картину. Но существует энергия Майдана. Тот импульс, который дали люди, когда вышли в прошлом году в Киев и на Майданы всей Украины. И сейчас, по сути, готовится реванш. Ну а, как вы знаете, майские праздники в идеологии русского мира занимают очень большое значение. То есть там, деды воевали и так далее. Поэтому проводили мы нараду с головой СБУ. И конечно, все понимаем, что очень важно сейчас общественность вместе с властью, то есть СБУ, милицией, чтобы не повторили ошибок прошлого года, ни одесских ошибок, ни донецких. Пробачьте, у нас есть звоночек, давайте послушаем, еще скажет наш глядач. Доброго ранку, ставьте ваше питание. Вы в прямом эфире. Моя мадатична Олексєєва отримала в 92 второму року 49 дев'ять гривень пенсії. Тепер вона говорить, що нужно позвонить на канал, або туди прийти на піддати заявлення, щоб додати пенсію. Пробачте, це не тема нашої розмови, тому передзвоніть, коли ми будемо говорити про пенсії. А ми продовжуємо нашу бесіду. Скажіть, будь ласка, все ж таки у нашому місті вибухи стаються. Частіше, ніж у будь-яких інших містах, більше, ніж у Харкові. Сьогодні вночі теж був новий вибух, знову ж таки, в офісі волонтера. Як ви гадаєте, як цьому можна запобігти? Значит, ну, тут дуже важливо три віші. Тобто, перше, необхідно, щоб все-таки проводилися в господарстві реальні реформи. И людям не на словам, а на деле показывали, что нынешняя украинская власть отличается от того, что было у нас в прошлом году, до февраля. То есть создавать привлекательность жизни в Украине. Второе – это информационная борьба, то есть необходимо работать как активным гражданам, так и государственным службам, что, к сожалению, сейчас не делается, как по социальным сетям, так и средствам массовой информации и противодействовать российской пропаганде, которая во многом и толкает людей на вхождение в ряды террористов. И третье, это все-таки работа по правоохранительных органов. Есть масса вопросов к предыдущей деятельности и местной милиции, и местного СБУ, а это все-таки безопасность людей. Поэтому вот в сочетании э, на пересечении вот этих трех направлений лежит возможность снизить э, риск э, террористических атак. Кроме того, необходимо проводить работу с гражданами, э, примерно так же, как это делала США после известных терактов, и рассказывать о том, как вести себя в таких случаях. Потому что основные жертвы, к счастью, тут э, пока... Эти все теракты не несут за собой такие ну, таких жертв, как было там в США. Идут из-за непонимания людей, как действовать, из-за паники. Ну и нужно всем осознать, что, к сожалению, пока существует военная угроза со стороны России, эти проблемы будут, и нужно привыкнуть все-таки с ними жить. Давайте послушаем а еще один звенок. Говорить вы в прямом эфире. Алло, доброе утро. Доброго ранга. Приятного, ну, прият, приятной встречи с землей. Спасибо. Дякую, Дякую прокомандую. Это Смотрите, ну, если даже посмотреть визуально Днепропетровск и на Одессу, то сразу видно, даже в количестве флагов Украины на улице, разность настроения. Конечно, эту работу, которую проводила Днепропетровская там, обл. администрация, начиная с марта, с февраля прошлого года, когда очень серьезно привлекли общественность, дали им полномочия, Проводили как работу в средствах массовой информации, в соцсетях, так и работу по организации нормальных кадров в СБУ и милиции. То есть в те кадры, которые были, перешерстили, поставили людей, которые действительно работали на Украину. И результат, конечно, такой, что сейчас в Днепре существует масса людей, поддерживающих так называемый русский мир, но они теряются в массе людей за Украину. И очень тяжело вести такую работу подрывную, видя, что действительно на тебя с осуждением будут смотреть твои же соседи. Конечно, Одессу сейчас нужно вытаскивать отсюда всем миром и прежде всего убеждать, объяснять людям, потому что основная, ну, основная действенная политика – это, конечно, не применение силы, а это убеждение, разъяснение и показ примером выгодности жизни в Украине. В нас еще один звоночек. Прошу вас коротко, будь ласка, потому что у нас на богатую часу. Ставьте свое питание. Алло. Добрый, Добрый день. У меня такой вопрос. Не являются ли вот эти вот декоративные, так называемые взрывы теракты, декоративные, которые ни один человек не погиб, провокациями со стороны государства для того, чтобы запугать народ? Дякую вам за питание. прокомментируйте, будь ласка. Вы знаете, все возможно. Я не знакомился с материалами расследования. Возможно, это и провокация со стороны там, определенных там, людей в государственных органах. То есть, теоретически это возможно. Я только не совсем понимаю, для чего его запугивать. Ведь ясно, что бэкграунд ну, рассказывает о том, что все-таки за этим стоят сепаратисты. То есть, цель запугивания людей. Как раз-таки запугивать люди, людей это удел террористов, они, собира, они раскачивают ситуацию, заставляют людей нервничать. И в итоге им проще гораздо при массовых волнениях там, попытаться захватить власть. То есть те люди, которые у власти, им смысла запугивать нету. Дякую, скажіть, як депутат, як ви вважаєте, чи можна було б цю проблему територіальної оборони нашого міста вирішити на законодавчому рівні, а не сподіватися тільки на добровольчі батальйони, на самооборону, яка сама організувалася? Вона урегулірована на законодавчому рівні і существують закони в об обороні, существують директивно генерального штаба, в котрому чітко определені задачі територіальної оборони? И мы здесь будем встречаться в том числе и с военковым, и с людьми, которые э, занимаются как энтузиасты организации этой системы, и самообороны, и тероборона Будем смотреть, как оно должно быть здесь, и сравнивать с тем, что есть. И в случае, если есть недоработки, всем миром это ликвидировать. То есть все на самом деле законодательно регулировано. Существует, конечно, большая проблема, то, что ряд людей во власти, она опасается, судя по всему, собственного народа, вооруженного там того же гораздо больше, чем внешнего врага. Существуют страхи, фобии, но тут существует и система отбора, и опыт, например, тот же швейцарский, тот же эстонский, какой-то селит. И необходимо сейчас этим опытом воспользоваться. Все есть законодательные условия, не хватает только политической воли, Поэтому будем цю волю брати на рядах народу. Скажіть, у вас також є законопроект про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка буде суттєво розширеною, ви так казали. Що саме основні моменти, які будуть і які будуть розширені, і чи буде це впливати на територіальні батальйони на оборону міста? Смотрите, во первых я ну, сторонник... не сторонник существующей системы мобилизации, потому что э, у нас существует более 400 тысяч силовиков, э, набрали более 100 тысяч человек по призову 2014 года, и при этом э, в момент, когда в Дебальцево, в Чернухина, в том же Широкино под Мариуполем. Были угрозы окружения, либо были бои, резервов почему-то не было. Вперед шел тот же батальон «Донбасс», который состоит там, из бывших программистов, коммерсантов, там, военнослужащих. Какая-то странная диспропорция. Поэтому нужно посмотреть, прежде всего, на существующие резервы а потом набирать людей. Во-вторых, закон призван немножечко улучшить систему мобилизации, ведь сейчас очень много людей скрывается от призыва, мобилизация проводится непрозрачно, вызывает массу вопросов. То есть, первое, боевые части должны быть мотивированы и состоят из добровольцев, мотивированы финансовыми и социальными льготами. Для этого разработан механизм, откуда брать эти деньги. Второе, должен быть резерв, который готовится на дому, который готовится по принципу швейцарской армии, в случае чего является стабилизирующим фактором в своем регионе или резервом для армии. И третье, у нас есть закон об альтернативной воинской службе. Люди, которые не готовы служить, их не нужно гнать туда силой, поскольку от них толку там будет мало. Альтернативная служба. Ну а те, кто ищет дружбы в военкоматах, чтобы дать туда взятку, они должны иметь возможность выполнить свой долг хотя бы путем внесения официального взноса в госказну. Так вот, существует масса проблем, чтобы не было злоупотреблений, не, не печатали больше повесток, чтобы богатые не э, воевали за бедные, бедные не воевали за богатых, чтобы был принцип социальной справедливости, и этот закон сейчас и перерабатываю. И на этой неделе буду носить опять на рассмотрение в парламент. Дякую. У нас останет звеночек, потому что у нас больше немає часу. Будь ласка, кажите и І, яку можна, Алло. Доброго ранки. Добрый день сегодня. У меня к вам такой плавный вопрос. Смотрите, я не знаю, услышали или нет о том, что сейчас состоится так называемая муниципальная милиция. Да, наша власть хочет создать муниципальную милицию. Мы узнаем, что такое наша власть. Я имею в виду десь в город. Вот. Мы знаем, кто представляет городской совет, да. С точки зрения патриотов, это будет являться сам, одним из самых первых дестабилизирующих факторов. И у нас нет гарантии, что, не дай бог, там, в Приднестровье пойдут какие-то войска, и нам не начнут стрелять в спину такие а, так называемые трансформирования как муниципальная милиция, которая, которая, которая строится не патриотом. Я хотел бы услышать ваше отношение, я бы вас очень попросил, чтобы вы взяли этот вопрос на контроль. Нельзя создавать муниципальные милиции, у нас и так достаточно, у нас и так достаточно милиции, которые основываются на основании действующего законодательства, а создавать какие-то органы, карманы... Дякую, разумею. А, вот я хотел бы... да. Дякую, а, Проблема в тех регионах, где очень много граждан, выступает против э, идеи собственного государства, против идеи независимости от России, конечно, создавать такие подразделения очень опасно и глупо. Поэтому я думаю, что через комитет по борьбе с коррупцией, через наш комитет и через комитет по правоохранительной деятельности мы будем сотрудничать с э, местной, местными патриотами и обязательно выслушивать их мнение по поводу создания подобных структур. Причем не только по поводу муниципальной милиции, а по, по поводу общественных формирований по защите громадского порядка и державного кордона. Мы не допустим создания антигосударственных структур даже по закону. И будем в этом случае сотрудничать с общественностью. Сейчас создается комиссия по контролю, по общественному контролю за военной организацией государства, в том числе и за правоохранительными органами. И здесь мы можем на, закон, на законодательном законном уровне привлечь местных патриотов к контролю за этим процессом, чтобы они действительно выступали не только как граждане Украины, но и как члены там, громадской рады при этой комиссии. Я понимаю всю опасность подобной ситуации и всемирно буду способствовать тому, чтобы этой опасности не было. Дякую вам. Скажите, Останнє питання в нас в Одессе ще до травневых свят. На нас чекає 10 квітня. Это теж день обороны Одессы. Можливо, что що... І в цей період буде неспокійно. Скажіть, як вести себе людям під час подібних свят? Взагалі, що, що робити? Зачем? Ну, во-первых, старатися не знаходитися великого скоплення людей і в тих в містах, де дійсно, може бути. Быть... затруднен выход, например, лучше там, не ходить там, на тесные стадионы, либо там, в глухих каких-то э, местах, где ну, там, каменные колодцы, где действительно можно может человека зажать толпой. Значит, я буду организовывать и для Одессы, и для Харькова такой небольшой десант из депутатов, из представителей общественности, для того, чтобы мы могли здесь вместе с представителями местных патриотических сил э, тоже помогать правоохранительных органов, правоохранительным органам, в том числе для поддержания общественного порядка. Возможно, На для того, щоб швидше зв'язувати местные органи з центром. Значит, і э, сьогодні я буду в самопомічі. Може э, навіть и распространим спеціальну пам'ятку, як себе вести в таких случаях. Взагалі, цим должна займатися местная міліція. Ну, мы поможем. допоможемо. Дякую, що завітали. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам: в нас був Семен Семеншенко, народний депутат України, перший заступник голови комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони.